Здравствуйте, уважаемые коллеги! Мы сегодня с вами поговорим о проблеме хронического кашля и о новых рекомендациях, которые вышли в 2019 году, опубликованы были в 2020 году в Европейском респираторном журнале, и о новой концепции хронического кашля. Итак, если мы говорим о кашле, я напоминаю определение хронического кашля. Это форсированный экспираторный маневр, обычно осуществляемый при закрытой голосовой щели и сопровождающийся характерными звуками. И, как правило, кашель – это рефлекс с рецепторов кашлевых рецепторов. Если говорить о классификации кашля, он подразделяется на острый кашель продолжительностью до 3 недель, от 3 до 8 недель подострый кашель и больше 8 недель хронический. Следует упомянуть, что острый и подострый кашель – это на 90% ОРВИ, острые бронхиты и постинфекционный кашель, который продолжается до 8 недель. Хронический кашель, как правило, это совершенно иные нозологии, и очень редко ОРВИ, после ОРВИ развивается хронический кашель. Если мы говорим о кашле, то надо понимать, что кашель имеет двунаправленное воздействие на здоровье. И так как прежде его определяли, кашель – это важный защитный механизм, который предохраняет дыхательные пути от ингаляции вредных веществ или аспирации. И, как правило, такой кашель развивается при патологии нижних дыхательных путей. Как правило, это продуктивный, влажный кашель, при котором экспекторируется мокрота. И второй вариант – это один из самых неприятных тяжелых симптомов, по поводу которых пациенты часто обращаются к врачу. Это кашель сухой, непродуктивный, развивается в результате раздражения рефлексогенных зон, находящихся вне нижних дыхательных путей. Это рефлексы с пищевода, с гортани, со среднего уха, носоглотки, синусов, перикарда и так далее. Если мы говорим о кашле, то надо помнить, что кашель оказывает очень сильное воздействие на пациентов, и, конечно, хронический кашель оказывает особенно серьезные проблемы, и мы знаем, что один из наиболее неприятных моментов – это недержание мочи, которое, как правило, наблюдается у женщин. Нередко мы видим кашлевые синкопы, потери сознания на высоте кашля, которые могут помешать, скажем, водителям автомобиля. Ну и, конечно, социальные проблемы. Вы видите, замучил меня доктор его кашель, который мешает не только в доме, но и во всех ситуациях и приводит к социальной изоляции больных, страдающих хроническим кашлем в разных случаях. Распространенность хронического кашля по странам и континентам достаточно велика. Вы видите большое количество больных в Европе, больше 12%, 11% в Америке, несколько меньше в Азии и в Африке, хотя в Азии очень много работ, посвященных эпидемиологии и диагностике и лечению хронического кашля, и очень много у них работ. Глобальное распространение кашля и значительное социоэкономическое бремя стало толчком к созданию различных гайдлайнсов, руководств, посвященных лечению кашля. Вот одно из первых руководств диагностика и лечение кашля. И здесь интересная ситуация. Кашель рассматривается в двух ипостасях, как защитный симптом и как просто симптом кашля. Именно различая защитный симптом – это продуктивный кашель, а симптом кашля – это сухой непродуктивный кашель. И сухой непродуктивный кашель. Но в последующем, в 2003 году вышло европейское руководство, в 2006 году вышло британское руководство и так далее. Но все руководства были построены по принципу описания или повествования с достаточно утвердительными
достаточно утвердительными моментами. Известно, что причинами хронического непродуктивного кашля у пациентов с интактной рентгенограммой органов грудной клетки, не принимающих ингибиторы АПФ, являются три основных, так называемая триада. Это эозинофильный кашель, который связан с кашлевым вариантом бронхиальной астмой, или неатопическом эозинофильном бронхите, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь и кашлевой синдром верхних дыхательных путей, или ранее мы называли его постназальный затек. Но это 2/3 больных, которые страдают хроническим кашлем, но у 1/3 пациентов мы видим, имеются определенные затруднения диагностики, и ранее он назывался идиопатический, необъяснимый, и в последние годы мы стали говорить о том, что это гиперсенситивный кашель, то есть кашель, который связан с повышением активности и чувствительности рецепторов кашлевого рефлекса. Известно, что большинство пациентов, страдающих хроническим кашлем, предъявляют однотипные жалобы, и, как ни странно, более 2/3 взрослых пациентов были женщины. И вы видите, что большая часть пациентов в возрасте 50-60 лет страдали от хронического и, как мы теперь называем, гиперсенситивного кашля. И известна гипотеза о том, что более высокая чувствительность рецепторов кашлевого рефлекса развивается под влиянием эстрогенов, как система, которая защищает женщин во время беременности и родов от аспирации. И мы видим, что типичный пациент с гиперсенситивным кашлем – это женщина, 5-6 десятилетие жизни, постоянный кашель. Как правило, эти пациенты ходят по разным специалистам и получают большое количество препаратов без видимого эффекта. Различные нетипичные кашлевые стимулы. Часто это кашель сопровождается постоянным стрессом, гастроэзофагеальным рефлюксом, снижением качества жизни, ощущением щекотания, раздражения в горле и за грудиной. И нередко это дисфония, хриплость голоса, дисфункция голосовых связок, что тоже характерно преимущественно для женщин. И в 2014 году была сформулирована концепция кашля как гиперсенситивного синдрома или синдром гиперчувствительного кашля. Пока еще какого-то конкретного названия трудно назвать, но в последующем были проведены изучены работы, исследования, которые касаются кашля, и было видно, что большинство пациентов с хроническим кашлем отмечается кашлевая гиперчувствительность, то есть повышенная чувствительность на ингаляции капсаицина и лимонной кислоты, и по количеству кашлевых толчков на ингаляции капсаицина с определенной концентрацией оценивается чувствительность рецепторов кашлевого рефлекса. И синдром кашлевой гиперчувствительности в настоящее время принят в качестве главного зонтичного диагноза с выделением различных фенотипов в зависимости от типа и места воспаления, которое, собственно, и является основным раздражающим механизмом для рецепторов кашлевого рефлекса. И в 2019 году был сформулирован европейское руководство по диагностике и лечению кашля. Опубликовано оно было в 2020 году. И определяется как раз главный постулат – это, что главный диагноз при хроническом кашле – это гиперсенситивный синдром или гиперчувствительный кашель. И особенностью этого руководства является то, что основные положения опираются на положение доказательной медицины, но при этом обсуждается 8 ключевых вопросов, которые касаются диагностики и лечения хронического кашля, на которые, к сожалению, нет какого-то однозначного, а иногда и положительного ответа.
Итак, если сформирован алгоритм диагностики и лечения больных с хроническим кашлем, и сейчас мы разберем по отдельности каждый из этих моментов. Ну, конечно, первое, надо познать болезнь, ибо познание болезни есть уже половина лечения, и таким образом мы сможем определиться с тем, какое лечение назначить. Для диагностики и лечения больных очень важно правильно, точно собранный анамнез, и очень важные моменты – это продолжительность кашля, воздействие кашля и триггеры, которые вызывают кашель, семейный анамнез. Важный момент – это оценка кашля по шкале ВАШ, опросник, который дает нам возможность диагностировать гастроэзофагеальный синдром. Обязательно оцениваются сопутствующие симптомы и, конечно, абсолютно полноценный осмотр физикальный по всем правилам, который касается не только органов грудной клетки, но и органов верхних дыхательных путей и уха. К рутинным исследованиям, которые рекомендуется проводить на первых этапах обращения к пациентам, это рентгенография легких, исследование функций внешнего дыхания, уровень оксида азота в выдыхаемом воздухе и эозинофилы крови. Дополнительное обследование, которое рекомендуется проводить тогда, когда уже начато лечение, но не получены еще какие-то удовлетворительные результаты, для того, чтобы подтвердить или опровергнуть тот фенотип хронического кашля, который был высказан, это эзофагеальная манометрия высокого разрешения, индуцированная мокрота для подсчета эозинофилов, ларингоскопия, компьютерная томография органов грудной клетки и бронхоскопия. Прежде всего надо обратить внимание на опросник по диагностике кашлевой гиперчувствительности, и вы видите, что в этом опроснике оцениваются как раз те признаки, которые характерны для гастроэзофагеального рефлюкса. Надо сказать, что при изучении этого руководства становится понятно, что речь идет не о гастроэзофагеальной болезни, а именно о рефлюксе. Рефлюксе, в результате которого не развиваются какие-то патологические процессы в пищеводе. И, как правило, гастроэзофагеальный рефлюкс – это рефлюкс не кислотный. Он может быть газообразным, может быть жидким, но чаще всего не кислотным. Норма для любого человека – это 4 балла оценивается по шкале Ликерта от 0 до 5. Норма 4 балла. Верхний предел нормы 13 из 70 ответов. И, вероятнее всего, более высокие цифры говорят о том, что у этого пациента имеется гастроэзофагеальный рефлюкс. Шкала ВАШ, визуально-аналоговая шкала, по которой больные могут оценить продолжительность, тяжесть кашля, и на этой шкале от 0 до 10 пациент во время первого осмотра может поставить крестик, и в дальнейшем при наблюдении, при лечении, при ведении пациента мы можем по смещению этого крестика, по тому, насколько больной оценивает свое заболевание, может измениться положение креста. Что касается других рутинных исследований, прежде всего, следует ли проводить рутинную компьютерную томографию у больных с хроническим кашлем с нормальной рентгенографией грудной клетки. Как правило, не рекомендуют проводить компьютерную томографию, и прежде всего потому, что нормальные показатели уже имеются. С другой стороны, компьютерная томография, вероятно, в результате повышенной радиации может способствовать развитию рака, и особенно у детей и у женщин. Поэтому хорошая, правильно сделанная рентгенография легких в 2 проекциях вполне
даст возможность дальнейшего лечения пациентов. Второй вопрос. Следует или использовать показатель закиси азота и эозинофила в крови для прогнозирования ответа на лечение кортикостероидами или антилейкотриенами при хроническом кашле. То есть подтверждение эозинофильного воспаления может быть связано и с выдыхаемым закисью азота, и, конечно, эозинофилия. Дело в том, что эти показатели далеко не всегда доступны, особенно определение выдыхаемой закиси азота. Что касается эозинофилии крови, то это показатель, конечно, очень важен, но при бронхиальной астме, при неастматическом бронхите эозинофилия крови не очень высока, и поэтому этот показатель может быть не совсем логичен. Предпочтительнее пробная терапия пероральными кортикостероидами. Почему пероральными? Ведь мы все время говорим, что кашлевой вариант бронхиальной астмы, так же как и бронхиальную астму, необходимо лечить ингаляционными кортикостероидами. Однако при истинно кашлевом варианте бронхиальной астмы локализация воспаления в крупных бронхах может быть недоступной для ингаляционных кортикостероидов, которые должны поступать в дистальные отделы дыхательных путей. Поэтому системный ответ на системные кортикостероиды, положительный ответ на системные кортикостероиды может дать нам подтверждение диагноза бронхиальной астмы. И при этом, конечно, как дополнительный метод целесообразно изучать количество эозинофилов в индуцированной мокроте для подтверждения наличия эозинофильного воспаления. Итак, выделяются следующие фенотипы кашля. Это бронхиальная астма, неатопический эозинофильный бронхит, кашель при гастроэзофагиальном рефлюксе, кашлевой вариант, Нет, это не кашлевой, это кашлевой синдром верхних дыхательных путей, извините за опечатку, или ранее мы называли постназальный синдром. Ятрогенный кашель, прежде всего он связан с назначением ингибиторов АПФ. Идиопатический или хронический рефрактерный кашель – это в тех ситуациях, когда мы, конечно, не в состоянии выделить какой-то конкретный фенотип, кашель, связанный с другими заболеваниями, и хронический кашель у детей. Если говорить о лечении хронического кашля, то иногда даже после тщательной диагностики и рутинными методами, и дополнительными бывает трудно определить фенотипы или симптомы, поддающиеся лечениям. И именно эта необходимость дает нам возможность выделения фенотипов, которые поддаются лечению. И поэтому эксперты предлагают назначать сначала лечение, которое является фенотипа, который является наиболее вероятным у данного пациента, и не прерывать эту терапию, а продолжать терапию до того момента, когда мы можем понять, что лекарственный препарат оказал свое влияние. Например, если мы назначаем при идиопатическом кашле морфин, то эффекта мы можем ждать не доли одной недели. Если речь идет о назначении кортикостероидов, то результат какой-то конкретный положительный результат мы можем ожидать не ранее месяца. И только по истечении месяца мы можем сделать заключение о том, что действительно мы лечим то заболевание, которое мы считаем правильным, или мы, к сожалению, ошиблись. Если говорить о фармакотерапии, которая опирается на основные излечимые признаки хронического кашля, то в руководстве перечисляются препараты противоастматические, антоциды, ингибиторы протонной помпы, препараты с прокинетической активностью, нейромодулирующие средства от кашля, нефармакологический контроль кашля или патология
речи. В качестве начальной терапии необходимо исключить факторы риска, которые могут способствовать поддержанию симптомов хронического кашля. При кашлевом варианте бронхиальной астмы начать терапию глюкокортикостероидами, причем, возможно, пероральными, возможно, ингаляционными или антилейкотриеновыми препаратами, особенно если эозинофильное воспаление подтверждается повышением уровня закиси азота, выдыхаемой в воздухе, или высокой эозинофилии крови. При гастроэзофагеальном рефлюксе можно начать прием ингибиторов протонной помпы, особенно при наличии пептических симптомов или кислотного рефлюкса. Третий вопрос, который ставится в руководстве: следует ли применять антиастматические препараты? И здесь предложение начать проводить кратковременную терапию ингаляционными кортикостероидами 2-4 недели, условно рекомендации низкое качество данных, антилейкотриеновыми препаратами в течение 2-4 недель, та же самая история, условно рекомендация низкое качество доказательств, и кратковременная терапия комбинациями, двойными или тройными комбинациями кортикостероидов и бронходилататоров. Причем эффективность различных комбинаций ингаляционных кортикостероидов с длительно действующими бронходилататорами неизвестна, поскольку не проводились рандомизированные клинические исследования. Следует ли применять противокислотные препараты, ингибиторы протонной помпы и H2-агонисты? Ну, антациды будут полезны только в том случае, если у пациента есть пептические симптомы или признаки кислотного рефлюкса, условная рекомендация низкое качество доказательств, и систематические обзоры не обнаружили особых существенных преимуществ ингибиторов протонной помпы по сравнению с плацебо у взрослых пациентов без кислотного рефлюкса. Ну вот здесь на этом рисунке вы видите количество эпизодов рефлюкса при гастроэзофагеальной рефлюксной болезни у больных с кислотным рефлюксом и у больных с некислотным рефлюксом. Хороший ответ на лечение ингибиторов протонной помпы отвечается только у пациентов с кислотным рефлюксом, в то время как некислотный рефлюкс является важнейшей причиной развития гиперсенситивного кашлевого синдрома. То есть ингибиторы протонной помпы в большей части будут малоэффективны при лечении хронического кашля. Если говорить, после того, как мы обследовали больного, назначили терапию, мы решаем дальнейшую судьбу пациента, оцениваем интенсивность кашля по шкале ВАШ, положительную или отрицательную динамику, сопутствующие синдромы, и решаем два вопроса. Если есть улучшение, мы продолжаем лечение этого пациента до полного исчезновения симптоматики. Если отсутствует улучшение, то рекомендуется назначение каких-то иных препаратов, в частности низкие дозы опиатов, прокинетики, габапентин, брегабалин и терапия, которая контролирует кашель. И, наконец, следующий вопрос. Следует ли использовать препараты с прокинетической активностью? Что касается прокинетиков, то обсуждается вопрос о назначении макролидов с прокинетической активностью, азитромицин или эритромицин, но рекомендуется назначение этих препаратов в основном больным с хроническим бронхитом. Что касается долгосрочной эффективности и безопасности макролидов, каких-то оценочных результатов исследований нет. И второй вопрос о том, помогают ли при хроническом кашле другие прокинетики, такие как метоклопамид или домперидон. И эти исследования не проводилось ни одно исследование, и эти назначения мы выполняем чисто эмпирически. Следующий вопрос. Нейромодулирующие средства от кашля.
Прежде всего, есть исследования, рандомизированные исследования для низкой дозы морфина, который показал, что достаточно серьезные побочные эффекты запоры и сонливость. При этом рекомендуется морфин с низкой дозой медленного высвобождения, но тем не менее кодеин рекомендуется только в том случае, если других опиатов не существует. Дело в том, что кодеин – это пропрепарат, который под влиянием, который в печени превращается в морфин и оказывает влияние на центральные механизмы кашля. Но далеко не всегда кодеин может помочь, и примерно у трети больных с хроническим кашлем эффекта не наблюдается, особенно если у этих пациентов выявляется высокая реакция на капсаицин. Нейромодулированные средства, новые препараты, которые не то что новые, они уже старые, они уже давно используются для лечения эпилепсии, которые можно применять, которые предполагается применять при лечении кашля. Есть рандомизированные исследования, которые показывают незначительный эффект, при этом достаточно большое количество побочных эффектов: головокружение, усталость, когнитивные изменения, тошнота или затуманенное зрение. И лечение этими препаратами, условно рекомендация, низкое качество доказательств, то есть эти препараты не дают пока того эффекта, на который мы рассчитываем. Следует ли использовать нефармакологическую терапию управления кашлем, то есть какие-то физиотерапевтические процедуры или лечебную гимнастику, дыхательную гимнастику, с помощью которых можно прекратить кашель? Ну, хорошо известно, что языково-речевые методики дают хороший эффект при дисфункции голосовых связок. При 1,5-2 месяца правильных тренировок могут дать хороший эффект. И методики лечебной физкультуры, которые направляются на активное подавление потребностей в кашле, кашлевого рефлекса, который можно проводить нашим пациентам, ну, естественно, под руководством опытных терапевтов. К сожалению, видно, что при анализе этих исследований, которые легли в основу нового руководства, есть много пробелов. И прежде всего исследований, которые связаны с непосредственной терапией определенных фенотипов хронического кашля, их немного. Они не дают каких-то конкретных результатов. И иногда просто есть описание лечения больных с хроническим кашлем, не давая каких-то характеристик конкретного фенотипа. Это руководство создано на основе фактических данных для лечения пациента с хроническим кашлем на всех этапах оказания медицинской помощи. И, основываясь на современных знаниях и пробелах, это руководство будет функционировать в качестве основы для дальнейшего развития клинических доказательств и уточнения стратегии лечения. Но надо сказать, что те препараты, те методы лечения, которые были указаны в этом руководстве, в общем-то, как мы понимаем, недостаточно эффективны. И вот я ссылаюсь на руководство Диспингаитиса, который был выпущен в 2014 году, проанализировано огромное количество препаратов, которые в той или иной степени могут подавлять кашель. Диспингаитис пришел к выводу о том, что
практически нет препаратов, которые могут подавить так называемый идиопатический или, как мы теперь понимаем, гиперсенситивный кашель. И исследования последних десятилетий дают надежды на появление новых препаратов для лечения такого мучительного симптома, как кашель. Но надо сказать, что существует препарат, который, в общем-то, известен широко в нашей стране. Это инновационный препарат для комплексного лечения любого вида кашля. Причем он воздействует и на центральные, и на периферические звенья кашлевого рефлекса и обладает комбинированным действием как в отношении сухого, так и продуктивного кашля. Он состоит из активных компонентов релиза активных антител к брадикинину, гистамину и к морфину. И в результате применения этого препарата наблюдается избирательное снижение возбудимости кашлевого центра продолговатого мозга, снижение возбудимости ирритантных рецепторов респираторного тракта и влияние на периферическое звено кашлевого рефлекса. Чтобы было понятно эффективность применения этого препарата, было проведено исследование при лечении больных ОРВИ при сопоставлении рингалина и кадилака, препарата, содержащего кадеин. И как мы видим, красные и синие кривые, они показывают то, что рингалин и кадилак практически одинаково эффективно подавляют кашель. И сроки купирования дневного и ночного кашля, и доля пациентов с полным купированием, конечно, показывает то, что эффективность подавления кашля достаточно высока. Схема приема достаточно проста. Рингалин выпускается в таблетках для букального применения, рассасывается в течение нескольких минут. Применять препарат можно практически без ограничений и принимать до того времени, пока не кончится кашель. И, в общем-то, хронический кашель – это много проявлений, одна причина. Главный механизм, единый механизм хронического кашля – это гиперчувствительность кашлевых рефлексов, и хронический кашель имеет гендерные различия. Благодарю за внимание. Спасибо, Ирина Львовна. Сейчас поступило несколько вопросов к вам, и я попробую их озвучить. Вопрос от Татьяны Борисовны Федотовой. Можно ли назначать отхаркивающие препараты при сухом кашле? Отчасти вы этот вопрос уже затронули, но я думаю, что следует детализировать его. Пожалуйста. Отхаркивающие препараты при сухом кашле нецелесообразно назначать в том случае, если сухой кашель не связан с патологией нижних дыхательных путей. То, что сухой кашель может быть при гиперпродукции бронхиального секрета, но не эффективности откашливания. В этом случае, да, отхаркивающие препараты помогут, но здесь необходимы препараты не просто отхаркивающие, а препараты, которые будут снижать вязкость бронхиального секрета. Это прежде всего ацетилцистеин, это, конечно, аскарил. Если вы не очень понимаете, сухой кашель связан с патологией нижних дыхательных путей, или это просто ОРВИ, связанный с патологией верхних дыхательных путей, то целесообразнее назначать рингалин. Вот здесь этот препарат будет наиболее оптимален, потому что мало того, что он будет подавлять кашель, но и он не будет препятствовать экспекторации мокроты, если она там есть. Ну что ж, спасибо. Мне кажется, очень развернутый ответ, который, полагаю, удовлетворит наших заинтересованных онлайн-участников конференции. И второй вопрос, он, я думаю, отчасти связан тоже с первым. Ирина Львовна, вопрос задает Тихомиров Николай Захарович. Скажите, пожалуйста, во всех ли случаях непродуктивного кашля можно принимать препараты для его подавления? Ну, фактически вы уже ответили по большому счету на этот вопрос. Конечно, подавлять кашель нужно всегда. Это очень тяжелая ситуация. Мы говорим о непродуктивном кашле. О непродуктивном кашле. Непродуктивный кашель, сухой непродуктивный кашель. Целесообразно подавление кашля, но только препаратами, которые подавляют чувствительность рецепторов кашлевого рефлекса или подавляют центральные механизмы.
в данной ситуации, если речь идет, скажем, об ОРВИ, то здесь, конечно, препараты типа кодеина нецелесообразны. Здесь целесообразнее назначение ренгалина, поскольку, опять же, могут быть явления бронхита с кашлем, при котором не откашливается мокрота. Если речь идет о каком-то более серьезном заболевании, это онкология, это сухой плеврит, это травма грудной клетки, то здесь, конечно, целесообразнее назначать препараты более выраженного действия. Это кодеин, может быть, отчасти декстрометорфан. Ну и, конечно, и ренгалин здесь тоже будет не лишним. Что ж, спасибо большое, Ирина Львовна. Пока вопросов больше к вам нет, но неожиданно, сказать, в ряду этих вопросов оказался вопрос, который адресован непосредственно мне. Задает его Никита Игоревич Ногинов. Каково ваше мнение о том, что в последнее время широко обсуждается влияние некоторых антибактериальных препаратов на интервал КТ? Насколько мы должны это учитывать в работе? Если, например, пациент получает по кардиальной патологии амиодарон, то мы эти антибиотики уже категорически не можем использовать. Знак вопроса. Хотелось бы узнать ваше мнение заранее. Спасибо. Ну что ж, вопрос чрезвычайно интересный. Постараюсь быть максимально кратким. Действительно, амиодарон потенциально может удлинять интервал КТ. Это тем более становится очевидным, но, как правило, при использовании параллельно других антиаритмических препаратов, относящихся к первому классу, например, дизопирамид. Но, с другой стороны, хорошо известно и в инструкции по использованию амиодарона, вы наверняка можете прочесть предостережение о том, что отдельные антибиотики, в частности, речь идет о макролидных препаратах, которые, к слову сказать, также обладают способностью удлинять интервал КТ и, как следствие этого, потенциально вызывать желудочковую периодную тахикардию, могут взаимно потенцировать этот негативный эффект один другого. Вот почему, хотя в ряду противопоказаний к назначению амиодарона вы, скорее всего, не увидите предостережение о неназначении антимикробных препаратов, но в ряду возможных неблагоприятных лекарственных взаимодействий, скорее всего, вы это предостережение прочтете. Там не указаны все макролиды, но достаточно того, что там упомянут эритромицин. А это класс-специфический признак, который объединяет практически все макролидные антибиотики. Может быть, в большей степени этот эффект выражен у кларитра и эритромицина, в меньшей степени у азитромицина, но предугадать, насколько он будет выраженным в той или иной степени у отдельно взятого пациента невозможно. Поэтому, дабы не провоцировать рисков, нежелательных эффектов, которые являются потенциально жизнеугрожающими, конечно, сказать, совет: никогда не назначайте препараты, которые могут обладать потенциально подобными, пусть и редко встречающимися негативными влияниями, тем более, что и у нас есть масса других антибиотиков, в частности, бета-лактамы. В меньшей степени это касается вторхинолона, которые, к сожалению, тоже в своей определенной части обладают подобным действием, особенно моксифлоксацин. Но, тем не менее, есть из чего выбрать, поэтому не надо эту ситуацию, сказать, по умолчанию усугублять.